В Ютубе вылаживаешь, я тебе говорю, просмотр на эту хуйню, так сколько будет, что? Я когда-то... цепку снял. Я когда-то на него, короче, одел свою цепку, вот такую толстую, видел моя, и крест. Я тебе дам. На. Скутер и тот у Антона стоит. Аккумулятора нет. Ой. Ага, говорит, когда заберешь. Говорю, когда трава вышла, его вырастет, Думаю, что вы на меня все пялите? На двух лапах ходит.